Он описывает, что как видите, можно разделить условно на четыре типа. П – это те, которые, так сказать, ну, которые готовы эффективно работают и воспринимают непосредственно, так сказать, материальное вознаграждение, да? Ну, вот я их называю шапашниками. То есть это верный шапашник, но все равно будет какой-то, ну, разумно. -то. То есть рационально – это не плане того, что они должны администрировать, да? Это человек, который хочет знать, так сказать, допустим, что будет через год, через два, что он должен делать. И как бы не за свое дело, он вот, не возьмется. Это прайс, это предпринимательство идей. То есть человек, так сказать, полон идеи, у вас у каждого как есть. -то, есть приходит, а давайте это делать, а давайте семечками торговать, а давайте, так сказать, сделаем, так сказать, пластику на ягодицах, да? То есть, ну, на самом деле, так сказать, какие люди нужны, и, и я, например, считаю, что их как бы здоровый баланс в коллективе нужен будет, но если будут только такие, то мы будем только рождать идеи, ничего не будем давать до ума. И э, элемент интеграции. То есть усилия людей надо отменить. То есть любой маленький руководитель, начиная, можно так сказать, сестры хозяйки, которые подчиняют все она должна уметь интегрировать людей. Да? Особенно эти качества такого, да, чем выше пар, в общем-то, лестница, тем эти качества должны быть более выражены. Вот если мы посмотрим на это то скажем так на этапе на рождение идей должны быть мы должны рождать идеи когда мы переходим в детстве нужна продуктивность когда у нас стадия динамичного рода продуктивность и эффективность и скажем так на больше, такой баланс мы достигаем на стадии стабильности. то когда у нас начинают исчезать идеи когда у нас начинает исчезать интеграция мы приближаемся к своей смерти. То есть компания должна балансировать вот на этом уровне. Вот это оптимальный уровень. И как мы видим, что он все время коррелирует, скажем так, с исчезновением идей. То есть речь ну, уже если появляются новые идеи, как будет. Значит, вот ну, это стандартная структура лечебного учреждения, то есть, в принципе, скажем так, государство, не государство, есть главный врач, есть ночмет, есть какая-то финансовая часть. лечебного учреждения научного, а, допустим, медицинский научный институт, может быть научный директор. В принципе, в клинике на мы ничего не придумали, это сказать, что у нас есть медицинский директор, который начинается за отделение в лаборатории, старший медсестра, отдельно отдела информации и регистратуры, есть научный директор, есть финансовый. HR и маркетинг у нас существует как функция, то есть это концепция тотального HR-однакового маркетинга. То есть -то, ну, это разделяется между всеми отдельными человеками. Есть, скажем так, заместитель по общим вопросам и есть IT, который полностью выдали на услугах. То есть моя позиция в отношении, вот, скажем так, функций, допустим, так сказать, очень важных маркетинг и IT. То есть, э, я всегда прежу, как в аналогии, то есть любого врача, вы вот, врача, допустим, президента, который видит только одного больного, да, или врача, который общается с моими больными, который приходит к президенту. Ну, ответ сам понятен. Поэтому маркетологи и айтишники, которые сидят в одной компании, они, так сказать, как бы застывают, они видят одну компанию, у них, на самом деле, так сказать, мало идей, мало опыта и так далее. Поэтому, если очень большая компания, то... Например, можно какие-то технические функции, ну, допустим, там включить принтер, допустим, так сказать, отдать, допустим, иметь собственно человека, но какие-то более менее серьезные разговоры, так сказать. Я уже вижу эти примеры, сказать, когда, допустим, так сказать, в компании каждый берется разработать свой и зачем это заканчивается. Когда мы формируем коллектив, мы должны определить написать, да, представить образ этого человека, то есть ну, его возраст, опыт, допустим, какие у него должны быть аттестации, категории, что он должен что он все представляет А если мы его вводим новый коллектив, мы должны себе представить, сказать, э, скажем так, кем он должен быть и а кем не должен. Потому что если, допустим, у него будут выражены очень лидерские позиции, у нас в этом коллективе уже есть лидер, да? то Это будет, так сказать, конфликт. Тем, в общем-то, идут поиск. поиск в интернет на полное объявление. Первый у нас это получение режима. И у нас одна из администраторов, она очень занимается, так сказать, селекцией режима, по которые Потом беседа первая с будущим руководителем просто Мы не чураемся, так сказать, получения дополнительных рекомендаций. Так сказать, рекомендации, потому что иногда бывают совершенно неожиданные вещи, которые невозможно представить. Ну и решение принято разным. Все сотрудники применяются с испытательным сроком, зависит от того, Отдельный вопрос это система обучения. То есть мы пошли там, да, как мы собирались их внести, но на самом деле да, это делается не совсем возможно, потому что достаточно разные проблемы. То есть э, обычно встречи строятся таким образом: какой-то доклад из в общем, да, основной науки, какой-то обзор литературы какой новинки, какой-то, э, то, что мы говорим, то есть базовой вот, штурм, что мы можем сделать у себя. Но вот там можно говорить любые идеи. И на самом деле мы больше страдаем, так сказать, некоторые коллективы от отсутствия идей, чем от их Ну, допустим, вот среди так все время у нас порождаются и Эмбриологи, так сказать, это такая более косвенная. Врачи тоже. Но амбициозные, так сказать, в принципе, для них должно быть донесено все, что они знают. То есть, на самом деле, как бы я считаю, что сестринское образование как большой проблем в общем-то, во всей нашей медицине. Но первое, что пациентам медсестра проводит более 80% времени, и она должна дать ответы на все вопросы. То есть вот спросите, допустим, наших медсестер, зачем нужна только энергия? сердечная диагностика, зачем нужен внутриматочное введение на нуклеарных клетках периферической крови. Наши знают. Если не знают, то скрыли. То есть на этой теме беседы, так сказать, и так далее. То есть она, если она берет кровь, она не может ответить, так сказать, допустим, на да, мононуклеары, да, она не может ответить. Я не знаю, возьмите у врача, на каком-то простом уровне она должна знать ответ.